Іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в якій природа убереться шати, єдиний, хто не втомлюється час а ми живі, нам треба поспішати. Місто живе своїм життям, і ми живемо в ньому. Поряди з нами тихо промовляють мудрі вічні голоси, чи чуємо ми їх. Мы сегодня задаем николаевцам один вопрос. Читают, читаете ли вы книги? А если читаете, то какие? Ну, в принципе, я всеядный, читаю разные книги, но больше склоняюсь к какой-то фантастике, вот к таким каким-то книгам. Современное общество и молодежь, допустим, моего возраста, больше любит покупать книжки, чем предпочитать ту же электронную книгу. Николаевцы читают, я уверена. Наверное, даже больше, чем мы думаем, читают. Виявлено, що жінки в Україні читають більше за чоловіків, а молодь до 30 років читає більше, ніж літні люди. У середньому українці читають до п'яти книжок на рік. А є ли у Ніколаївців улюблений автор? От можна сказати, що книги якогось автора пользуються найбільшим спросом? Ні, я так не можу сказати. Дуже засторонні вкуси да. да, в людей. А хто ваші любимі автори? Ну, Рей Бредбері, в принципі, от, часто читаю, потім хто так. Стругацкие братья как бы из наших как бы таких наших отечественных. Я перечитал Селлинджера. По-моему, я могу называть его любимым автором. И, наверное, Джека Кирока. Вы сказали за кадром, что вы студент компьютерного факультета? Разве это не странно, что компьютерщик читает бумажные книги? Существует стереотип, что молодежь читает все в интернете, что все можно скачать. А уж тем более компьютерщик. Ну, может, у меня просто глаза больные. Мне нравится брать в руки бумагу. И это приятно читать. Получаешь удовольствие. Из классики кто сейчас лидирует по продажам? Достоевский. «Братья Карамазовы» и «Идиот». Я недавно прочитала Чехова, его короткие рассказы. И очень часто такими книжками я с подружками делюсь. Мы очень часто делимся. Например, недавно делилась с подружкой дневниками Фаины Раневской. Вот. Она со мной пообещала поделиться Онегиным. Читаем все, что в принципе есть дома, у друзей, у соседей, на что времени хватает. Сейчас вот детские книжки чаще читаем. Найбільше українці полюбляють читати історичні твори. Далі у рейтингу йдуть детективи, любовні романи, наукова фантастика і фентезі. А класиків читають лише 17% респондентів, так само як і наукову літературу. like to read? Science fiction, i like reading comic books who is your favorite author uh, stephen king uh, do you read uh, paper books or in internet mostly internet do you pay for that i get the free books if it's free to download those are the ones i get because the ones you pay for you can't read those do you like ukraine yes thank you <clears throat> Мені подобається думати, що я все, хоча би наполовину. Механізм запам'ятовування тексту пов'язаний з так званою ментальною картою твору. Щоб пригадати прочитане, ми згадуємо місце і обставини, в яких отримали інформацію, а в ролі підказок виступають тактильні відчуття, текстура книжки, колір обкладинки і загальне оформлення. Окрім того, можливість гортати книжку надає мозкові важливе відчуття об'єму й обсягу тексту. Вы владелец букинистического магазина. Я подозреваю, что любовь к книгам это не просто, то есть это не просто да, бизнес, это долгая история любви. лет. Больше 50 лет книголюб. Просто сложилась так э, ситуация, когда я понял, что э, моя создаваемая библиотека, а это всегда личностная, кому-то должна достаться. Книга должна обращаться. Она от того, что я владею книгой, очень хорошей. Но. Мне все-таки хочется, чтобы ее еще читали. Многие тоже находили э, что-то полезное интересное в том опыте многих, которые пытаются нам что-то э, рассказать в этом. Вы знаете, что такое сам издат? Помните такое слово? Да, было когда-то. По-моему, если я не ошибаюсь, это были какие-то самоорганизованные издательства, которые э, печатали литературу, э, которая не проходила, по-моему, цензуру советских властей. Свободне і Шістьох хвилин щоденного читання достатньо, щоб знизити рівень стресу на 70%. Це більш ефективно, ніж слухання музики чи прогулянка. Скажите, пожалуйста, язык, на котором написана книга, для вас принципиален? Вы предпочитаете русский, украинский перевод, если это перевод. Нет, даже иногда бывает, и беру книжку на английском, если ну, вот, действительно очень интересно почитать в оригинале. Вы предпочитаете, на каком языке читать? Ну, на русском, конечно, больше, потому что как бы, это мой родной язык, поэтому, как бы, на русском. Как говорят немцы, женское счастье – это три «К». Кава, ковдра, книга.